Доброго дня, здравствуйте! Тема медицинского страхования ⁇ это тема, которая очень сложна в Германии, но интересует многих. Давайте сегодня попытаемся в ней хотя бы немного разобраться. Поехали! Есть три варианта, и так легче всего будет вам запомнить, о медицинской страховки в Германии. Первый вариант ⁇ вас страхует ваша социальная служба. Второй вариант – вас страхует ваш работодатель. И третий вариант – ваш супруг, ваш партнер страхует вас в семейной медицинской страховке. Во всех этих трех случаях кто-то будет регистрировать вас в медицинской страховке. Ни в коем случае не берите это в свои руки. Вы можете попасть в неприятную ситуацию. Вам всегда необходимо обратиться, если вы только что при, прибыли в вашу социальную службу если ваша супруга или ваш супруг сейчас находится в джоб-центре обратиться к ним или в страховую компанию вашей супруги или вашего супруга или если вы уже нашли работу к вашему работодателю не страхуйте себя самостоятельно это очень важно в Германии, если один из супругов работает в найме, все остальные члены семьи имеют право быть застрахованы в государственной страховой компании в семейном полисе и страхуются они бесплатно. То же самое касается тех, кто уже находится на учете в джо-центре. Также джоб-центр перенимает вашу страховку от социальной службы, поэтому вам ничего не нужно делать самим. Даже если вам кажется, что сейчас у вас проблемы с медицинской страховкой и вам нужно что-то делать, лучше, пожалуйста, обратитесь к вашим сотрудникам социальной службы или джоб-центра. Если вам срочно необходимо обратиться к врачу, то пожалуйста обратитесь на консультацию в OpenMed. Контакты мы давали в этом видео. В самом начале, когда вас зарегистрируют в вашей социальной службе, в социал-амте, вам дадут подтверждение о регистрации в медицинской страховой компании. Здесь вас распределяют по своим внутренним критериям на 4. Да, страховые большие медицинские организации в Германии. Дальше с этим документом вы можете обратиться в клиентский сервис, в клиентскую службу вашей медицинской страховой компании, которая указана будет на вашем документе. Многие люди спрашивают, что же с пластиковыми карточками. Дело в том, что большинство из вас их наверняка так и не получат. Дело в том, что страховые компании действительно переполнены запросами сейчас. И только малая часть из них отправляет своим клиентам пластиковые карточки. Как только вы получили в вашей социальной службе свидетельство о том, что вы зарегистрированы в медицинской страховке, с этим подтверждением идите в клиентский офис вашей медицинской страховки. Получите от них документ формата А4, в котором будет указано, что вы являетесь зарегистрированным клиентом этой медицинской страховой. С этим подтверждением вы можете спокойно пойти к любому врачу. Вы можете свободно выбрать себе зубного врача, терапевта, психотерапевта, гинеколога. К врачам узкой специальности необходимо получить направление от вашего терапевта. В Германии вызов скорой помощи это очень дорого и очень ответственно. В основном вызывают скорую помощь только в тех случаях, когда жизни угрожает реальная опасность. Поэтому, если вы просто чувствуете себя плохо или даже очень плохо, даже в случае каких-то небольших переломов, да, если вы все еще можете двигаться, да, в этих случаях вам необходимо обратиться, запомнить это слово в not off-name каждой любой клинике. Там всегда вас встретит врач или даже несколько врачей и окажут вам первую и э, необходимую помощь, а также направят вас дальше. В одном из наших прошлых видео, вот здесь мы его прикрепим, мы давали вам контактный номер, по которому вы можете получить консультацию врача, если вы не знаете, что делать. Но всегда запомните, что вы всегда можете обратиться в нот Алфнамы в ближайшей клинике. И даже к любому врачу по вашей специальности, если это действительно необходимо и жизненно важно, или у вас сильные боли, вам нужно прийти к этому врачу и сказать, что в вашем случае это нот фаль. Тогда этот врач будет обязан принять вас, проконсультировать вас. Люби! Мы очень надеемся, что все из вас будут оставаться здоровыми и счастливыми. Пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик для того чтобы быть в курсе наших следующих видео. Отправляйте это видео своим друзьям и знакомым, если считаете, что оно им может быть интересно. Оставляйте нам свои комментарии и пометайте. Все будет добры.